Для защитника Родины главное знать, что он нужен дома, что его ценят, ждут, любят. Чувствовать поддержку народа, свободу и мир, которого ты защищаешь – это важнейший стимул. Именно поэтому народная артистка Украины Вера Ревенко и певица, композитор, телеведущая Наталья Радковская организовали праздничный концерт для военнослужащих Западной военно-морской базы военно-морских сил Вооруженных сил Украины. Я дочь военного моряка, и все мое детство прошло в гарнизоне, где стояли подводные лодки. И я понаслышке знаю, что такое атомные подводные лодки морского флота, что такое вообще морской флот, потому что мы жили с детства в военных гарнизонах. Я помню эту выправку на плацу, как каждое утро они мы все маршировали, а мы дети за ними, тоже нам очень хотелось хоть чуть-чуть приблизиться к ребятам. И вот теперь очень близко мы приблизились, фактически на одной струне, на одной волне, и мне бы очень хотелось, чтобы моя музыка, музыка нашего коллектива, наша украинская музыка дала какой-то новый толчок в их душе, чтобы они чуть-чуть отдохнули, расслабились и понимали, что их очень любят, их никто не забыл, они их всегда помнят и всегда будут любить. Потому что здесь наши сыновья, наши отцы, наши мужья. Мой муж тоже связан с военно-морским флотом. У него есть образование военное, есть тоже выправка, и он всегда поддерживал и всегда будет поддерживать военных Украины. Подобные концерты – это хорошая традиция, инициированная небезразличными к судьбе Украины артистами Одесского театра оперы и балета. В наше непростое время положительные эмоции намного важнее, чем материальная помощь. И именно артисты остро чувствуют, где их творчество наиболее необходимо. Ну, вы знаете, артисты всегда были на передовой. Твой личный дух тебя зовет, и ты должен быть все-таки со всеми. Люди искусства, но ну, чем они могут вырыть Они не могут помочь деньгами, они не могут помочь какими-то конкретными материальными дарами, но через сердце, через душу поднимают и как-то поддерживают наших ребят. Вот мы были в зоне АТО, это незабываемые концерты, это все очень сложно, очень страшно. И, конечно, эти ребята нуждаются в подобной поддержке. Я действительно всю жизнь пою для народа, и мое звание оно полностью оправдывает всю мою жизненную позицию и все мое творчество, которое так необходимо сегодня людям. Это очень приятно, что до нас вернулись они. Особисто і запропонували свої пропозиції щодо проведення цього концерту. Ми дуже вдячні їм за те, що вони нам надають таку допомогу, тому що військовослужбовцям, які зараз проходять службу на кораблях і проходять службу в берегових підрозділах, необхідно час для того, щоб вони. Набували своїх культурних якихось якостей з бази було понад 120 чоловік особового складу, які виконували заходи в зоні антитерористичної операції. Повинні відійти від тих буднів, які вони там бачили, що вони там бачили. Тобто з співаки своїми. Вплывом на военнослужащих, на их сведомость, надают им моральное удовольствие, и они безпосередньо отдыхают під час их дружных концерте. Когда страна находится в сложной ситуации, когда на востоке идет война, мы должны быть едины, уверена Наталья Радковская. И если подобные концерты в воинских частях хоть немного придадут сил нашим защитникам, хоть на минуту, а заставят вернувшихся из зоны АТО забыть о тягостях и лишениях, значит артисты работают не зря. Очень мне понравилось здесь петь. Я думаю, всем, всему коллективу то, что был со мной сегодня. Самая главная цель этих концертов – поддержать дух, моряков военно-морского флота Украины. И я считаю, что сегодня началось, эта миссия началась, это первый шаг, первая ступень. В планах артистов выступление в честь 25-летия независимости Украины. Торжественный концерт на легендарном фрегате «Гетман Сагайдачный». Но главное не место выступления, признаются выступающие, а тепло и надежда в сердцах военных.